Чай Жек теперь управдом друг человека. На то, чтобы объединиться и определиться, какая фирма будет делать ремонт в подъезде или предоставлять коммунальные услуги, у жильцов многоквартирных домов осталось 4 месяца. И если до 1 июля они не найдут частную управляющую компанию, тогда ее назначит местная власть. Как продвигается в Украине реформа ЖКХ и почему нововведение не нравится экспертам, расскажет Елена Мельченко.

Жильцы этой Днепропетровской многоэтажки летом создали ОСМД. Эму Михайловну избрали председателем. Раньше она возглавляла домовый комитет и несколько лет приучала соседей к тому, что заботиться о многоэтажке нужно самим, не полагаясь на ЖЭК. Было прорвало трубу, это где-то, ну не знаю, где-то, наверное, полгода назад, в 5 часов утра, наверное, еще не было, мне звонят. Душа должна болеть точно так же, как вот состояние моей квартиры. Да? Я хочу, чтобы была квартира хорошо, точно так же и за дверью квартиры должно быть хорошо. В ближайших планах председателя замена окон на лестничных площадках и ремонт труб. С 1 июля все многоэтажки в стране должны перейти с баланса жеков в ведение жильцов. Для этого людям нужно либо создать общество совладельцев, либо же выбрать управдома или управляющую компанию. Если жильцы не успеют или не захотят самоорганизоваться, то обслуживающую компанию их дому назначат местные власти. Орган місцевого самоврядування повинен визначити конкурс, і на конкурсній основі визначити управляючу або керуючу компанію або жек той же ЖЕК має право також приймати участь, який був до, до цього. Умови конкурсу ми зараз розробляємо порядок проведення конкурсу зараз в розробці. Эксперты нововведения критикуют, опасаются, что людям просто навяжут управляющие компании и усложнят создание обществ владельцев многоквартирных домов. Но именно ОСМД, а не простой управдом, говорят специалисты, может лучше контролировать качество коммунальных услуг. Если есть юрлицо ОСМД, значит, естественно, не подписывается акт выполненных работ и с расчетного счета не перечисляются эти деньги. Когда нет юрлица и нет расчетного счета, каким образом можно осуществить, значит, вот это свое право контроля? Передача многоэтажек от ЖЭКов жильцам – это идея, скопированная в России, считает аналитик Александр Сергеенко. Но результат от того московского закона был 1%. Я вам гарантую, что до лета, до 1 липня ОСББ не будет створено в кількості 100%. сотки на ведь 90 навіть 50% не буде. Навіть 50% не буде. Сколько домов в Украине жильцы уже приняли от в управление, в Минрегион строя сказать не могут. Подсчет начнут только 1 июля. Елена Мельченко, Наталья Гусак, Богдан Стрелец, Роман Рамут, События. Канал Украина.